Из Московской области. Из Московской области. Я когда-то был, я был вот это, Солнечногорск. Солнечногорск, ну, хороший город. Ну да, ну это я давно был. Хотел, я из Украины, Карпатская область, районный центр Петренкевский. Хотел бы вас спросить, что вы думаете о событиях, которые происходят между Украиной и Россией? Печальные события? Печальные, да. А кто виноват? Да, было бы лучше, если бы торговали, бы дружили, было бы лучше. А вот можете мне как бы сказать, вот, вот как вы думаете, вот почему началась вот эта война? Прерывается связь, чуть-чуть, нет, нет, это как... Я понял. Хотел тебя спросить, вот что заикается, к сожалению. Да, сейчас может наладиться. Хочу спросить. Война я слышал, а про какую войну? Сейчас повторю. Вот хотел бы вас спросить. Вот что когда вы... колин борг Олегу Зоденцова поверне? Дякую, дякую. Хотел бы знать, вот как вы думаете, кто виноват в этой войне? Люди. Люди. В ну... первую очередь жители Украины. Жители в чем виноваты жители Украины? Дали себя обмануть. А как? Дали себя обмануть, а... повелись на блядь, сказки о кисельных берегах, молочных реках, о европейских зарплатах, о европейских пенсиях, о журавле в небе. Поверили, понимаете? Ага. И упустили синицу. Синицу упустили, которая была, например, синица была в виде транзит газа, там что-то около 8 миллиардов, по-моему, ежегодно капало от транзита российского газа в Украину. Потом там 2-3 миллиарда капало от транзита аммиака, например, через аммиакопровод. Это ага. все производила Россия. Украина просто пользовалась советской трубой, ну, конечно, поддерживала там все такое, конечно, тоже труд, но в любом случае это были халявные деньги. От аренды Черноморского флота получала халявные деньги. Халявные деньги все Украине от России за счет прохода кораблей в Керченском проливе туда-сюда. Потом Высокотехнологичную продукцию Украина продавала в Россию, например, двигатели вертолетные, двигатели самолетные, какие-то там, блин, металл металлообработанные, там всякие, короче. Очень много чего имела она от торговли с Россией. Сильпостпродукция, опять же, хотя там были какие-то проблемы какое-то время, там, с там что-то не понравилось, а в любом случае, там проблемы, эти приходящие, уходящие, в любом случае, доход был. А от Европы были только обещания. А по сути, вот когда мы уже начали, там пытались даже через Польшу прогнать свое зерно, и то поляки. Эти, то вагоны высыпали это зерно, то блин фуры останавливали, высыпали на дорогу, не давали им ваше, даже зерну там проехать мимо даже, не то чтобы там в Польшу продавать. Поэтому виновата Украина, украинцы, повелись, наивные наверное, я не знаю, наивные. Да нет, все, все, а, как, а, как вы думаете, когда уже начались, ну, ну ста, стали мы наивными, когда? Ну, я не виню, честно говоря, ну, трудно тут, винить, Конечно, пропаганда, все такое. Тут показывают цветочки, европейский сад, а с этой стороны показывают, какую-то, блин заваленные там блин избу, избубли ну люди тоже как-то ведутся ведутся, Ведут. ведутся это, в Укра... там. это в Украине ведутся правильно ну конечно, конечно. можно вас спросить можно, вас... можно вас спросить а кто первый кому газ продавал Украина Россия или Россия Украины Вы, наверное, про добычу газа в СССР. Говорили? Нет, я выслушаю внимательно. Я вас спрашиваю, кто первый продавал газ? Украина России или Россия Украине? В каком году? Ну, например, в 1956 где-то так. В 1956 году. Где никакой так? Украины которая могла бы продавать газ, не существовало А, Слушайте, а другой вопрос. Как вы думаете, когда в Украине... В 1956 году был СССР. СССР. Украины, а, не, украины Украина не было. Украина не Украина был штат. Штат СССР. А кто... Да, это Соединенные Штаты Советского а, Союза а, да, да. Слушайте, а хочу я спросить, а кто образовал СССР? В Российской империи. Из Российской империи образовался СССР. А вы не подскажете, в каком году? Что-то там... Я не помню, в каком году именно СССР объявили. Ага. Но вы, ну, главное, знаете, да. что что Украины не было. Вы не знаете, кто образовал СССР, но главное, вы знаете, что Украины не было, правильно? Я не сказал, что кто образовал. Вы спросили, в каком году. Я не помню, там, 22-й год, там, какой а год, тогда, а когда было объявлено, я, я не помню. Я цифры я плохо запоминаю. А, ну, хорошо, без цифр. А, образовал... а кто образовал? Не имеет. А кто образовал СССР? СССР? Люди. Люди. Ну, какие, жители... какие, какие республики? Бывшие Carney. жители Российской империи. Какие республики образовали СССР? была Российская империя. Но она распалась. Ленин, когда пришел в классе, он сказал, никаких я не буду иметь РФСР. Он сказал, никакого Но отношения я... когда к... была Российская империя, никакой это самостоятельной это Украины не было. Никакого нет. государства самостоятельной Украины нет. не было. Это а была а что, революция, а что, переворот... А что, а что, а что раньше? Да я понял, я понял, я понял, я понял, что у тебя образовался в голове, у тебя у тебя у балка в голове образовалась и на этом все. Слушай, слушай, дальше хочу, да, слушай, дальше хочу тебя спросить. Слушай, а что раньше, а что раньше было? Алло, стоп, стоп, что раньше было? что было раньше? Украина либо Российская империя? Украина была всегда, Украина была да, всегда. Укра Украина была всегда, а кто раньше образовался, Украина я... была всегда, как и всегда, всегда. была Сибирь, как и всегда. Да, да вот и, тут ты прав, я имею в виду зеленый клык. Сибирь это Украина, совершенно Сибирь. точно. Украина. Но не название государства. Как государство его никогда не существовало. Не было, да. Это была территория. Территория. территория Сибирь. Была. Сибирь. Да слушай, Сибирь. не надо много лекций мне читать. Вот, Боже, мой, начал читать. Вот тут пришел, знаток истории. Боже мой. Вот, шановные жители Тиктока, дякую за Тикток и Ютуба. І, не треба мені історії. Слушай, я тебе спрашуваю. Ало, алло, алло, історії, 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 О, боже мій, пішов по коробці. Шановні жителі, це слухати. Да, друге місце. І вроді, подивіться, вроді в 1956-му ми продавали в Москву, там був трубопровід. Я щось таке пригадую, 1956. Слушай, да. хочу... Да, прррр, пррр, стоп, стоп, стоп. Надо мне знак поставить. Движение запрещено. Говорит, это мне знак какие-то такое придумать. Да. Да, всем витание. Так, Сергей, привет, привет. Рады вас бачить. Итак. А не, алло, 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 алло. Ну я же, мне ж не надо, чтобы ты мне лекции читал. Я тебя спрашиваю. Лекция. Я тебя о, подожди, подожди. Не ты же подожди. А вот хочу спросить, а что праздновалось в 1954 году? Был праздник. О, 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 О воссоединении Украины с Россией. Слушай, слушай. А, слушай куда пошел?